У нас в гостях уникальный певческий коллектив «Фолк-лаборатория», ансамбль Дмитрия Покровского. У меня вопрос к ансамблю Покровского. Вы часто сотрудничаете с современными композиторами, и не только с современными композиторами. Конечно. И вот к вопросу тоже о серьезной музыке, о Стравинском. Когда мы стали делать свадебку Стравинского с Покровским, то он нас послал опять же в экспедиции, чтобы мы нашли весь материал, который нашел Стравинский, который он использовал в свадебке. Собственно говоря, вот это тоже было лабораторной работой. Мы подтвердили, нашли. Сделали большую там в Америке. Он сделал представление, лекции, участвовали мы в одном большом-большом... Это как называлось? Это был фестиваль Питера Брука. Вот. Огромный был слет ученых, изучающих Стравинского. И, кстати, после вот того исполнения, это был аж 94-й год, наш ансамбль был номинирован с этим произведением как балетный коллектив. Ну, мы действительно, мы там двигались, мы сами же были и, как бы, и танцоры, и певцы. И вот на эту версию свадебки поставлено 5 или 6 балетов, которые действительно стали номинантами всех премий. А какой номер вы нам представите сейчас? Раз мы заговорили о современной, вообще об авторской музыке, во-первых, должна сказать, что авторская музыка в репертуаре ансамбля появилась еще вот сразу же, с самого начала, потому что именно композиторы, пишущие, мгновенно почуяли что-то родное в этих звуках, непонятных, терпких каких-то ладах, аккордах, в этой свободе, они почувствовали что-то свое. Но это действительно, нельзя разделить музыку на народную, академическую, классическую. Корни одни. Хотел пошутить, может быть, у современных композиторов просто не хватает образования академического? Ну вот, может быть, не хватает. Но, во всяком случае, они приносят нам до сих пор. И вот на протяжении уже почти 50 лет, сколько существует ансамбль, мы работаем с современными композиторами и с композиторами-классиками, которые уже не могут за себя постоять. А мы их, конечно... Предлагаю вам сейчас постоять за классиков. Вот на... Сейчас будут 2 романса. Мне наскучило девице, одинешенькой в светлице, одинешенькой в светлице, шить узоры вечерком. И без маменьки родимой сарафанчик свой любимый я надела вечерком. Сарафанчик-раздуванчик, сарафанчик. В разноцветном хороводе я плясала на свободе, я плясала на свободе и смеялась, как дитя. И в светлицу до рассвета воротилась, только где-то разорвала я шутя. Сарафанчик, растяганчик, сарафанчик, долго мать меня бронила и до свадьбы запретила, и до свадьбы запретила выходить за ворота. Но за сладкие мгновенья я тебя без сожаления оставляю навсегда. Сарафанчик, раздуванчик, сарафанчик. Оседлаю коня, коня быстро полечу, понесусь легким соколом от тоски, от змеи, поле чистое. Размечу я по плечам мой кудри черные, размечу я по плечам мой кудри черные. Разожгу, распалю очи ясные, ворочусь, пронесусь, прихлем вьюгою, заловлю на бекрень шапку бархатно, загожу, забринчу я в гусли звонкие, загожу я, забринчу я в гусли звонкие. Ай-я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 й
мудреная тоска, не хоронишься. В темный лес оберну красных девушек гробовую доску, гусли звонкие снегом льдом занесу, поле чистое иссушу и зарву сердце буйное, прежде смерти сгною. Постель ветром телеми, телеми, гроб, молодцы, молодцы, сидит краснодевица, горько плачет она, приговаривает, погубила тоска, друга милая.